Алло. Это я. Я только что убил твоего сына, Шон. Я только что убил Дэнни. Пришлось. Он хотел убить моего сына. Шон начнет охоту на тебя, Майкл. На тебя и на твою семью. Я единственный, кто о тебе заботился. Но это закончилось, когда ты убил моего сына. У тебя нет выбора. Я пришлю за твоим сыном всех, кто у меня есть. Когда дело будет сделано, я посмотрю тебе в глаза, как сейчас ты смотришь в мои. Я хочу увидеть в них пустоту, потому что твой сын мертв. Затем я позволю тебе умереть. Я сделаю все, чтобы защитить Майкла. Привет, парни. Никогда не спускай курок, понимаешь? Выстрелишь и станешь как я. Мне нужны люди около его дома и около дома его семьи. Ты кофе пьешь, Хардинг? Ага, 6 чашек в день последние 30 лет. Добавь сахарку. Ночь будет длинной. Я слышал, ты уложил Фрэнка в подземке. Не надеялся, что он тебя завалит. Я тоже. Одна ночь, чтобы все решить. Одна ночь. Что бы ни случилось, эту черту мы пересечем вместе.